привет, с вами мистер Айфоша. Я выложил там видео одно на канал, после которого выйдет это видео. Просто когда я снимал, мне позвонила мама, и у меня видео пропало. И, короче, пришлось все заново снимать. Но как я продолжаю сидеть на костре, не волнуйтесь, ничего страшного не будет в этом, да? Вы, надеюсь, мне это нули не вставите за безобразие. Она просто спросила, где я, как я, нормальный я. Просто она тут не тут, она там, в микрорайоне, где плиты как раз, где гаражи. Тут вообще гаражей практически нет. Или у каждого участок свой. Это как дача. Ну да, здесь дача в основном. Вот я заново разжигаю костер. Ну как, не заново совсем, а просто у меня все ветки прогорели, остались одни угли. Я вот набросал ветки на них. Потом переломал. Ну вы поймете там все и вот это видео посмотрите прям после этого. Я не знаю, как попросить, чтобы меня не беспокоили. Мама поймет, что у меня канал есть, а я не хочу это говорить, докладывать ей. Потому что она вот начнет ругать, посмотрит мой канал, и это матерился пару раз. У меня вообще пипец будет. Я наложу сейчас туда дров, чтобы надолго хватило. Костер, говорю, точнее сразу говорю, что я костер сам разжег. Не пишите в комментариях, что вот, обманщик. Будете писать вообще обижусь очень сильно. А с мистером Смузи у нас, наверное, будут видосы опять на гаражах или уже на других гаражах, кстати. О, разгорается. Если вам не интересно, костер, пишите. Блин, я все дрова туда закинул. Вы представляете? Вот, которые здесь лежали, я все закинул практически. Потом долго хватит. Блин, сейчас опять придется на паузу ставить. На паузу поставлю, ломаю дров, чтобы на всякий случай. А тут вдруг начнет хватит. А мне этого вообще никак не хочется. Блин, главное, чтобы сейчас никто не спалил меня, а то у меня соседи тут такие. Вообще пипец. Кстати, они живут в самый ближний дом, вот как раз за мной идет хожу. Вон дом. Ну вот за этим деревом, вон, видите дома? Ну там они как раз и живут. Они то там не могут таких вставить. А еще и брату сказать, а брат меня точно убьет. Что вот, что ты жгешь, тебя все палят. У меня же брат тоже 27-летний, у него уже тачка есть. Сейчас я песенку спою. Хорошо в деревне летом пристает говно к шпаглету. Двойки, восьмерки, тройки, девятки, самые лучшие тачки. Ну это отрывки. Получил диплом таксиста, 600 рублей не 300, везу тебя как министр, как минимум замминистра. Да, с пением у меня хромает, хотя по музыке у меня 5. Не спрашивайте, каким образом. Хотя спросите, я отвечу, я не против. Но видео я говорить не буду. Давайте вот 3 лайка. Точнее, давайте даже 2 лайка. И я расскажу, как у меня по пению, ну, по музыке 5. Я, наверное, уже через полчасика, наверное, уже уходить отсюда буду. Не, вы не думайте, что я полчаса буду видос снимать. Я, наверное, еще минуток 10 поснимаю. Как раз. Хватит, наверное, да? Или могу 15 минуток. Да, давай 15. Давайте. Если у меня кто-то смотрит, конечно же. Вы не обращайте на меня внимания. Просто смотрите за какой местностью. Кстати, извините, что я так камеру трясу. Ой, а что у меня костер такой большой? Потушить надо чуть-чуть. Ладно, я не буду тушить никак. Не, представляете, ребенок 10-летний развел такой костер. Я планы с друзьями разводил там. Не такой то большой. Аж мне друзья там, иди ты нафиг, что мы такой большой, сейчас нас спалят, будут бить. Точнее, нас наругают, у них же мамы-то строгие с папой. Так вот. И мне люлей от этого ставят. И им люлей от этого, из-за этого ставят. А вы знаете, сейчас люди такие еще пошли. Все про все рассказывают. Ябедничают.
Ну я тоже начал ябедничать, на меня внимание учитель не обратил по вышке. Я просто дальше молчал. Потому что они мне, девки, попросили. Бабам можно уступить. Блин, дров, конечно, уже мало осталось. Меня ж девка скачкой убьют. Типа, вот, мы таскали дров. Конечно, я сам им ломал, они просто таскали их. А я там стоял у дерева, ломал. А ты наши дрова потратил. Ну ничего. Им нельзя гулять, а мне что? Тоже типа нельзя. Хочу трачу. Еще натаскаем. Там дров до хрена и больше. На таких вот костров где-то. Костров на 20 хватит. С одного бревна там. У нас вот как туда это дерево упало, там где-то 3 таких дерева лежит. Нам хватит такого. Одного дерева на 20 костров. Даже больше, наверное. Костров на 50. Не, 50 преувеличил. На 30. Там подняли, короче, да, намного. Все, начну будет опять. Гнобить. Очень жарко как-то стало. Вообще пипец. Перчатки не сгорят еще. Где вода, вода, вода? Где вода? Вода где? Все, пусть пригорит чуть-чуть. Я вот потушил чуть-чуть. Что? А что он сгорелся тут у меня? У меня аж бревно он загорелось. Алло. Это что устроит пожар? Пойду за водой сбегаю по-бырому. Не успею. Надо что-то придумать. Надо, знаете, что? На костер подвинуть. А то что-то я раскидался. За водой я не успею сбегать. Можно костер без присмотра. Я не хочу оставлять. Ой, огонь включен. А то еще устроят пожаров. Просто один. Никто за костром не последит, пока я буду бегать за водой. А то без воды хоть как-нибудь ногами затопчу. Я так и знал, что надо побольше воды лить. Я, наверное, уже буду это уменьшать его. Поменьше бревен пихать в него. Я не знаю, что он у меня такой большой разгорелся. Ох, какие угольки красные. Блять, копы. Извините за мат. А это одно слово. Простите вообще. Копы. Я скоро. Ладно, там это скоро где-то далеко едет. Не заметит. Это вообще как тут заметить через 2 леса. Именно леса. Да, чтобы на меня сейчас медведь никакой не вышел. И не волк никакой не вышел. А то это. Знаешь, ни топора, ни ножика. Я ж это. Ох, ё-моё, у меня телефон горячий. У меня ж вот это вот где у нас со стороны камеры телефон аж горячий весь. Ой, горячо. Блин, опять я набрасываю палку. Не привык я с большой косой. Ну нельзя же мне, блин, по рукам себе надавать хочется. Все, больше не буду бросать, типа, пока что. Блин, не знаю, хочу за водой сбегать, да не могу, блин, боюсь костер без присмотра оставлять. Надо вокруг него вот эти елочки убрать, а то еще загорятся. Ну, вот это вот опасно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, вот это брать надо. О, все. Да, что-то как-то стрёмненько. Просто панель тут горячая была. Кстати, за мной еще папа приедет скоро. Ну, я поеду туда на фабрику, я уже не буду ночевать тут. Да, еще минут, наверное, тоже. Еще 9 минут, наверное, 10 давайте. Ладно, давайте еще, знаете сколько? 11 минут и все, 20 минут на видео получится и все у нас. Я буду кончать с этим делом. Блин, я не знаю, на 20 минут там хватит столько дров. Вообще там ломать я не хочу сейчас очищать, потому что у меня ни ножка, ни топора нет. Кстати, у меня никогда его не было. Блин, ну с собой не было. Ой, опять я разжигаю, да в жопу надо, пусть догорает. Вот пока веточки понахожу. А, нет, тут чуха есть. Ну,
Это сейчас переломаю. Ну, я не знаю, минут на 20, наверное, хватит, но потом сразу надо будет тушить. А чем тушить-то, ёп? Ну, ладно, предположим, нечем тушить. Как бы выходить из этой ситуации? Оставить костер я тут не могу. Люди, у меня хреново. Хреновая новость. Я попал в очень плохую хреновую новость. Потому что надо ждать, пока когда этот костер догорит. Он догорает. Я его собираю, угольки потухают сами. Я иду за водой, быстро бегу. Блин, уже ночь наступает. Я это, кстати, знаете, сейчас сколько времени, сейчас скажу. 7 часов 30 минут. Блин, надо уже кончать с этим делом. Я говорю, минут 10 и все, я кончаю, ребят. Самому стрёмно, страшно. Ну, страшно, короче. Вообще стрёмно. Кстати, то видео, где там пацаны по лужам прыгают. Или я его не выкладывал. Ну, хорошо, если я его выложил, я не помню, давно было. Это были Глеб, Артем Труфанов, мистер Смози и я. Это наши друзья с вышки. Ну как, это вообще Никита, Никита, мистер Смози. Его Никита зовут. Буду его называть Никита. Ну, это его одноклассники. Они тоже на лодку ходят, я с ними тоже буду. Там вот эти Глебы, сейчас на море поедем от вышки. На море я тоже пару видочков выпишу. Только они выйдут потом попозже, потому что там Wi-Fi нету, никто не даст Wi-Fi. Сниму и выложу где-то когда домой приеду. Блин, хреново, что воды нет. Блин, это очень хреново. Наверное, 4 минуты и все, нафиг надо. А то еще камеру просру. Ну как, телефон. Вот, в принципе, что с этим огоньком случится? Ну, а все же страшно, вдруг что случится. А я тут... Ой, кто-то едет. Ой. Ой-ой-ой. Тушить. Не, ребят, я пойду за водой. Так, ну ветки все убираю отсюда. Раз, так, назад. Тушить. Так, ботинки не жечь. Не, ребят, надо сейчас все собирать обратно. О, что я там натворил? Все туда обратно. Так, вот это все обратно, вот это все обратно. Все, я, ребят, побежал за водой. Давайте, всем пока. С вами был мистер Айфоша. Всем до свидания. Пока.